Вот тут крути. Вот здесь крути, вот тут. Вот здесь. Дай-ка. Дай. Солнце уже нехотя погревало в пустыне, нехотя вез нас таксист, уже поздно, сказал он, нас не пустят. Куда не пустят, спросил? В пустыню? Вот здесь надо. Ночь там. Поразительно, когда мы подъехали к пустыне, я увидел ворота. Просто посреди пустыни стояли ворота. В этот вечер египетский бог солнца Бахра сделал мне самый замечательный подарок. Моего путешествия по Египту он исполнил в литературе обычно обозначается словом «нехороший». Еще в своем роде видно было, как он поднимает в пустыню угрожающий вымывает ими из пустыни всех низко. Пирамиды их смывались от пирамид вверх, словно попытались сняла раскрасневшимся задним солнцем. Зато пирамиды оживали на глазах и каждый день. Куда ты сел-то? Давай, слушай. Давай. Давай. Вставай. Куда сел-то? Оп. О, ну куда ты садишься? Давай, папа покрутит ключиком.